здесь небольшой пит-стоп в Starbucks в Лионе, перед тем, как отправиться в Шамони на машине. И это один из самых вкусных маффинов вообще в моей жизни. Я не знаю, какие там усилители вкуса они туда добавляют, но вот именно вот этот красный бархат, он сезонный, но он очень мягкий и вкусный вообще. Рекомендацион. Ну что ты, путешественница? Настройся. Столько путешествуешь. Дорога из Лиона до Шамони на машине заняла где-то 2,5 часа. Вокруг было настолько живописно, что я решила не убирать эти кадры и поделиться ими с вами. На заправке есть секция, которая называется «Наш регион». И смотрите, интерактивная карта, где мы находимся и какие продукты здесь могут производить. Добро пожаловать в Шамони-Монблан, легендарный горный курорт, где зародилась история альпинизма, где начались зимние Олимпийские игры и куда в поисках приключений приезжал сам Наполеон III. Здесь на фоне ледников и вершин скрываются гостиницы, в которых останавливались Хемингуэй и Гёте, а по толще снега забытые туннели времен Второй мировой войны. Сам городок Шамони небольшой, конечно, но очень впечатляет. Представляете, у вас над городом летают. Но это, конечно, совсем другие ощущения. Вот такой обстановки, атмосферы я еще не знаю. Джиджи переживает. Я вообще почти ничего не знала об этом городе прежде, и оказались мы здесь, можно сказать, случайно. Но эта поездка получилась одной из самых запоминающихся в жизни. Я не могу поверить. Мы только что зашли в свою квартиру, и это выглядит как мечта. Я не верю, потому что все это будто с картинки, как будто это какое-то, не знаю, несуществующее место, сгенерированное. Насколько прекрасная атмосфера в этой квартире. Огромная просто ванная, огромная раковина. Классно. Какая спальня! Мамма мия! Я не могу! У меня нет слов. Я не встречала места красивее в своей жизни, не останавливалась в другом каком-либо месте красивее, чем это. Мне очень нравится, что кухня хоть и небольшая, но здесь все есть. И духовка, и плита, и посудомоечная машина. Все очень новое, современное, красивое. А вот здесь вот прям находятся уже подъемники. А на кухне окошко открывается. На стене висел классный плакат, где указаны 10 заповедей гор, и, как по мне, здесь написано все, что нужно. Невозможно, конечно, поверить в такую красоту. Всегда знакомство с городом мы начинаем просто с осмотра улочек, изучаем территории рядом с домом, и куда ни глянь, здесь красиво просто везде. Очень много здесь фресок в Шамони. Фрески – это не просто украшения, а отражение истории, культуры и традиций альпийского региона. Здесь можно увидеть первопроходцев Альп, первых альпинистов и гидов, связанных с восхождениями на Монблан. Знаете, вот когда я в Кап-Ферра попала первый раз, я себе сказала, что а как же теперь на Лазурке отдыхать? А вот я теперь побывала в Шамони-Монблан и понимаю, что это уникальное место. Я такой красоты зимней не встречала. Я с ума сошла, короче, но мы поняли. Идеальная температура. Плюс 5 для меня это рай. Здесь есть ледяные пещеры, вековые фуникулеры, а еще это единственный французский город, где правила дорожного движения распространяются на лыжников. Если лыжник пересекает дорогу по специально обозначенному переходу, автомобили обязаны уступить ему дорогу, как обычному пешеходу. Если вы переживаете, что у вас нет экипировки, пожалуйста, здесь можно все купить на месте. Где-то дороже, где-то дешевле, но везде есть локасьон, прокат лыж, одежды, всего, чего хотите. Взгляните, какая красивая посуда в этом доме. Здорово вообще. Доброе утро. Просыпаешься, поворачиваешь голову, а там... Я в шоке просто.
Я, конечно, не могу поверить в то, что я просыпаюсь с таким видом. Это настолько удивительно и настолько красиво, что исчезают всякие описания, все слова. Джинджер вообще в шоке. Не понимает, что происходит. Джинджер. А еще каждое утро здесь сосульки за ночь нарастают. Вчера мы были в магазине, и я все время ищу, знаете, какие-нибудь местные редкие находки. Взяли вот такой вот творог. Давайте попробуем. Вообще просто невероятно вкусный йогурт. Если будете здесь, обязательно попробуйте. Рекомендую. Если вы спросите, как мы завтракаем, примерно всегда вот так. Очень удобно, что плита здесь на таком отдельном островке не захламляет пространство. Также мы нашли некие нонеты. Я не знаю, что это такое. Может быть, это какая-то сладость, особенность региона. Сборы. Лифт у нас, конечно, такой. Немного советской. Джинджер. Джинджер решили полностью обмундировать, потому что здесь очень много где соль. И купили ей защитные тапочки. Я очень рада, что она так хорошо к этому прижилась. Извините за этот нюц. Здесь изумительно красиво на каждой улочке. Если честно, не знаю, куда глаз падает в первую очередь, но везде просто потрясающая красота. Шамани, кстати, это был первый курорт, где в 1924 году проводили первые в мире Олимпийские зимние игры. Хотя тогда они назывались Международная зимняя спортивная неделя, а позже Международный олимпийский комитет признал их первой зимней олимпиадой. Что интересно, на тех играх Франция не выиграла ни одной золотой медали. Вау! Вот это красота! На каждом шагу, конечно, бутики спортивные, зимние, Decathlon, North Face. В Шамани есть множество памятников, отражающих историю альпинизма. Самый известный памятник первому покорителю Монблана Жаку Бальма, где он указывает на вершину, а рядом с ним ученый Арас Бенедикт де Сюссюр, который объявил награду за это восхождение. А памятник местному доктору Мишелю Габриэлю Пакару установили лишь в 1932 году по настоянию ученых и альпинистов. Именно он вместе с Жаком Бальма первым покорил Монблан. Тогда они провели на вершине 35 минут. Красота! Во Франции, кстати, есть сеть магазинов казино, но в этом случае это действительно казино, здесь можно прийти поиграть, и в этом, мне кажется, основное отличие Шамани от других курортов. Здесь очень сильно сконцентрирована жизнь не только для того, чтобы провести здесь время на горнолыжном курорте, но еще как-то отдохнуть, погулять. Даже Макдональдс есть, ничего себе. Давайте посмотрим, сколько стоит квартира в Шамани. 10 миллионов 750 тысяч. Можно уверенно найти вариант за 1 365 000. Или вот такой маленький домик за 1 250 000. Не благодарите. Я не могу с этой. Ух ты! Обязательно загляните в парк Куте. Это живописное место, расположенное в самом центре Шамани. Кроме того, что здесь зимой можно прокатиться с горки, парк имеет историческое значение. Его назвали в честь известного гида и владельца отеля, который когда-то находился неподалеку. Отель был популярным местом среди альпинистов и исследователей, направляющихся к крупнейшему леднику Франции Mer de Glace. Гиды Шамани использовали парк как место встречи перед началом экспедиции. С 1908 года рядом с парком находится станция железной дороги Монтенверх, которая ведет прямо к леднику Mer de Glace. А в детстве мы катались на лобовом стекле от самолета на Дальнем Востоке. Лучшее, что случалось со мной во Франции. Лучшее! Я как будто снова на Дальнем Востоке, но при этом припорошена немного французской эстетикой. Вообще мне не то. Здесь так красиво! Мне кажется, я даже не могу с эмоциями справиться. Саш, ты в восторге? Ну, очень классно, хорошо. Вообще. Снег хрустит. Очень много аренды лыж, так что... О, смотрите, даже на русском языке разговаривают. Вон. Знаете, что прекрасно? Путешествовать по стране, где ты понимаешь хотя бы вывески, что написано. Так что на французском теперь уже вообще несложно ориентироваться. Вокзал. Как в отпуске по обмену. Нам уж точно не сюда. Красивая церквушка очень. Хрустит. Суровое детство у кого-то тоже.
Очень красиво замороженные ветки. Вау! В Шамони, кстати, Пикард есть. Очень удобно. Это магазин быстрых заморозок здесь. Можно найти что угодно, любые блюда. Очень много по Франции памятников, которые посвящены детям, погибшим в Первую мировую войну. Вот это тоже в Шамони не исключение. А вот у них главная елочка, она украшена гирляндой и вечером очень красиво горит. И что мне больше всего нравится, что она действительно здесь растет. А еще у нее очень красивые игрушки собственного производства. Изумительный город. Я влюбилась. Когда солнышко выходит, здесь просто невероятная атмосфера. Очень красиво. Все вокруг очень добрые, дружелюбные. Просто нет слов. Круто! Вертолетные прогулки, наверное, дорого здесь стоят. Не пренебрегайте узенькими улочками. Здесь очень красиво тоже. Вот это сервис. Только взгляните, Виллаж де Ноэль. Рождественская ярмарка на фоне фуникулеров. Кто-то уже в тапочках. Так, моя остановочка. Здесь, конечно, больше еды. Очень мало всяких сувенирчиков и домиков с чем-нибудь таким интересным. А вот это отель де Виль, мэрия городка Шамони, Монблан. Как оказалось, не все французы знают, как правильно произносится название Шамони. Многие произносят Шамоникс, хотя X на конце не читается, поэтому правильно все же говорить именно Шамони. Та самая церквушка, которую мы видим из окна, очень красивая. Первый раз такое вижу, чтобы альпинисты были в витраже в церкви. Вот они, самые первые Олимпийские зимние игры. Остатки вечеринки. Футболочки. А Джинджер только что сфотографировали. Да, она здесь, конечно, вообще звезда. United Colors of Benetton. Региональный. Смотрите, какие свитера Шамони делают. 100 евро такой свитер стоит. Все в специфике, конечно, окружающей среды. Классно. Смотрите, автобус, который ведет до подъемника, так и называется, скибюс. Вот такие вот нанеты мы купили в магазине. Я вам показала немножечко заранее. Вот так это выглядит. Да, это обычный пряничный хлеб, внутри начинка из абрикоса в данном случае. Мне не нравится. Я напекла печенюшки с собой в дорогу с лимонной цедрой. Вот такая вот красота, конечно, если вот так вот поставить, представляете? Пьешь чаек, а тут такой вид. Я в шоке. Не осуждайте меня, я просто в восторге. А сейчас мы едем в место, в котором я давно мечтала побывать, но не знала, что оно существует. В общем, едем на каток. Мы приехали в Лизуш, это еще один такой маленький городок. Здесь, насколько я знаю, не так много снега, потому что находится немножечко пониже. Но в целом здесь все дешевле. Вот это да. Конечно, сложно поверить, что можно кататься с таким видом. Просто вау. Такой лед натуральненький. Обалдеть. Потрясающе красиво. Если будете недалеко от Шамони, обязательно сюда приезжайте. Вот всего 5 евро и оплата наличными. Как тебе каток? Суперский. Только коньки отстой, да? Да, взяла свои конечки, чтобы покататься на Гран-Пале, потому что слышала, что там просто огромнейшие очереди на прокат коньков. Ну и просто для того, чтобы уже наконец-то почувствовать себя нормально. Разгон, разгон, разгон.
Едем сейчас в городок Межев. Я думаю, что вы могли его видеть в последнем сезоне «Эмили в Париже». Именно там Габриэль показал всю свою сущность. Наконец мы доехали до Межева. Выбрали не самый удачный маршрут, полный серпантина, поэтому дорога заняла больше времени, чем планировалось. Но, как мы поняли, это была судьба. Межев. Визитная карточка городка. В средние века здесь находились монастырские земли, и город был важным сельскохозяйственным центром. В 1916 году баронесса Ноэми де Ротшильд решила создать элитный французский аналог швейцарского Сен-Морица. Она вложила деньги в развитие инфраструктуры, что привлекло богатую публику. Ничего себе, вот это да. Вот это Межев. Конные экипажи для передвижения по городу – это часть традиций, которой уже более 100 лет. В Межеве нет казино. Власти принципиально отказались от азартных игр, чтобы сохранить репутацию элитного, но семейного курорта. В целом, конечно, все одинаково выглядит. Все эти городочки. Вау, красиво. Очень холодно здесь, мне кажется, гораздо холоднее, чем у нас в Шамани. В 1920-х годах появились первая гостиница и горнолыжные трассы, и курорт начал развиваться как центр элитного отдыха. До появления Межева богатые семьи предпочитали швейцарские Альпы, но после развития курорта Ротшильдами он стал первым в Европе люксовым горнолыжным направлением. Здесь тоже есть такой каточек на открытом воздухе. Красиво. Здесь, кстати, очень много таких магазинчиков с разными вещичками для дома и вообще просто для уюта, всякой всячины. Мне очень понравилось это. Я бы, наверное, покаталась даже вот так вот под одеялком. А Межев, кстати, гораздо более живой, чем Шамани. Шамани более такой, знаете, для лыжников, домашний. А здесь вот прям все максимально создан для того, чтобы вы потратили свои деньги. В общем, красивый очень город, нет слов. Ну и дороже здесь, скорее всего. Но таких магазинов у нас в Шамани нет. Здесь, конечно, красивая елочка. Нам так повезло, что мы успели застать еще какую-то новогоднюю атрибутику. Красиво. Вот мэрия. И здесь не написано, что это отель де Виль. Здесь написано, что это мэрия. Как мэрия. Потому что во Франции везде отель де Виль. С собственным гербом. Но я не могу. Вы посмотрите только на этих. Довольны? Церквушка очень красивая. Межев, конечно, максимально нарядный. Здесь такие домики красивые. Мы встретились случайно, я не знаю, как это возможно. Какова вероятность? Я в шоке, потому что только что мы встретили наших друзей из Бельгии посреди Межева, просто посреди нигде. Как это возможно? Я не знаю. Вообще. Красивый ресторан. В Межеве намеренно нет многоэтажных отелей. Здесь разрешено строить только шале, чтобы сохранить исторический облик деревни. Очень маленький городок, конечно. Даже в сравнении с Шамани, но красивый. Мы, кстати, сейчас находимся в Palais du Sport. Это вообще огромный комплекс спортивный. Здесь есть каток, бассейн. Есть даже школа керлинга. Так что я считаю, что если вы хотите как-то с пользой провести время и давно мечтали, не знаю, позаниматься каким-либо из этих видов спорта, то это место точно для вас. Очень милые витрины здесь. В Межеве, помимо красивых витрин, очень много арт-галерей, что уже в целом говорит о востребованности и интересе гостей. Вечером случился настоящий снежный подарок. Красиво, конечно, вечером, не отнять. Видите, какой снег идет? Мы встретились с друзьями и провели чудесный вечер в отличном ресторане. К слову, бронировать места на ужин нужно минимум за несколько дней заранее, чего, конечно же, мы не сделали, поэтому для нас это был подарок вдвойне.
Снег все усиливался, и на обратном пути до Шамани начался настоящий снегопад. Вышли на улицу прогуляться, здесь такая сказка. 1000 лет не слышала этот хруст. Говорю, Саша, завяжи мне шарф, как в детстве. Вот так вот завязывали на Дальнем Востоке. Он такой говорит, я не знаю, как это. Кто-то снеговика слепил. Не упала. Джиджир, вот посмотри на меня. Ты что, в снегу вся? Те самые Олимпийские кольца. Потрясающие. Шамани. Угадайте температуру окружающей среды. Джиджир. Сегодня всю ночь шел снег. Посмотрите, какая красота. Каждую минуту цвет другой уже, вообще. Кружка просто суперская. Я хочу такую себе тоже. Наконец-то наступил тот день, когда мы идем кататься на лыжах. У нас нет своего инвентаря, поэтому первым делом мы пошли в локасьон. Или, обычными словами, просто прокат. Пришли, наверное, самый распространенный локасьон, аренду здесь. Смотрите, что здесь есть. Можно узнать свой размер ноги. Круто. Кстати, это обязательная процедура перед тем, как подобрать вам лыжи или сноуборд. Вообще, это один большой магазин, где есть много товаров для разных зимних видов спорта. В частности, конечно, можно взять в аренду лыжи, сноуборд, все, что хотите. Затем, после того, как примеряете обувь, вы проходите на следующую стойку. Здесь вам подбирают лыжи, ботинки, точнее шлем, вообще всяческая защита, если вы хотите. Все по росту, по весу. Очень круто. Наши. Максимально неудобно. А я говорю, что нужно фигурным катанием заниматься. Это максимально некомфортно. Приехали в Ле Тур. Мы приехали на трассу для новичков, потому что Саша не умеет кататься на лыжах. Перед каждой трассой можно посмотреть свой пист. Пист — это и есть трасса с французского. И вот посмотрите, склон, да. Спасибо, Саш. И Ле Кри, вот мы были слева, например, это зеленая трасса. Трасса для новичков. Поднялись по вот этому подъемнику. Чуть не долбанулась 25 раз. Саша где-то слетел там. Я не знаю, где он. Вообще, конечно, страшновато, если не умеешь кататься. Как я сейчас покатилась кубарем. Пипец. Все, надо восстанавливаться. Я вообще ничего не помню про лыжи. Жесть. Санек съезжает. Саша, судьба твоя такая, 2 пары лыж с собой таскать. Ужасно. Ребята, приезжайте в Шамани. Это просто какой-то капец. Здесь столько много разных трасс, и вообще не разобраться, если ты не знаешь. Но для новичков будет сложновато. Так что берите инструктора
и не падайте лицом в снег, как я. Чтобы покататься, вам нужна будет такая карточка на подъемник. Она стоит 3 евро всего лишь. И она действует на территории всего Шамони, то есть всех гор Монблан. Но ее пополнять нужно, если вы приезжаете, например, у нас на 4 часа обошлось все это в 21 евро. Вот, кстати, тарифы можно посмотреть. Мерси. Но было прекрасно съездить именно в это место, потому что здесь потрясающе красиво, тихо, людей чуть мало. Вы не переживайте, здесь все расписания автобусов, все указано, и в том числе указаны подъемники. Саш, ну как ты оцениваешь свой экспириенс на лыжах спустя много лет? На 5 из 10. 5 из 10? Хорошо, что не убился. Пипец, я до сих пор мне страшно, и я рада, что я жива, если честно, после своего падения. Ситуация классика. У соседей тоже. Блин, у меня ушиб теперь. Я хотела на коньках покататься на свой день рождения. Ну, надеюсь, скоро пройдет. Какой милый ресторанчик. Давайте зайдем, что ли. Место называется Jungle. Здесь все, кстати, о портаже. Фишка этого ресторана, как нам сказал официант. Очень неплохие цены, кстати. Слушайте, ну я хочу вам сказать, что это просто вау. Саша, стоять. Куда ты? Саша взял утку. У него, смотрите, фрит с пармезаном. А у меня здесь курочка и овощи. Максимальный отлет, всем рекомендацион. Это место просто улет. В обычной снежинке нет счета которым скрывается масса занятных историй. Сос! Это все, что останется. Музей кристаллов. Интересно. С этой стороны, конечно, потрясающе красиво. А мы сейчас хотим отправиться вот сюда, вот прям на самую верхушечку. Вот с вот этого вокзала можно подняться наверх. Ну, пойдемте посмотрим поближе. Итак, мы взяли билеты за 180 евро с поднятием наверх, плюс потом еще на поезде мы поедем до ледника Мир-де-Глас. Зато нам положили вот такую вот бесплатную карту с собой в подарок. Спасибо. Вместе с нами стоят лыжники, сноубордисты, которые, судя по всему, катаются вообще бесстрастно наверху. Мы приехали на высоту 2317, сейчас поднимаемся еще выше. Эгюи-дю-Миди – одна из самых знаковых вершин массива Монблан. В 1909 году появилась идея построить канатную дорогу на вершину, но проект был реализован только в 1955 году. Верхняя станция канатной дороги и сама постройка на ней встроены в скалу. Прям поднимаемся и прям солнышко. Добро пожаловать на высоту почти 4000 метров. На вершине практически нет бетонных конструкций. Из-за риска обледенения использованы облегченные материалы алюминий, стекло, металл. А еще здесь очень ветрено и холодно, хотя когда мы поднялись, было минус 15, и по моим ощущениям это было немногим холоднее нуля. Страшно ли мне? Ну как вам сказать? Я еще не была ни разу на такой высоте. Здесь еще, кстати, есть панорамная такая площадка. Можно здесь подойти, посмотреть. Куда все эти лыжники собираются, я даже спрашивать не хочу. Красиво. Смотрите, ветер 200 км в час. Как вам такое? Вот она, высота 4000 метров. Ветер очень сильный. Вон там кто-то, смотрите, маленькие человечки. Вот что нам предлагает Experience. Долго не думая, мы согласились, тем более толщина стекла всего 12 мм. Этот прозрачный куб достроили в 2013 году. Перед входом на стеклянный куб нужно тапочки вот такие надеть. Прикольно.
люди, которые здесь каждый день работают, такие, ничего особенного, уже в порядке вещей все это. Сумасшедшие просто. А вон там где-то мы живем. Здесь, кстати, еще есть такой маленький музей истории альпинизма. Для тех, кто интересуется, думаю, было бы интересно. Я, конечно, не представляю, каково быть человеком, который вот, в принципе, занимается такими вещами на высоте, далеко для совмещенной с нормальной жизнью. Летяги. А вот, пожалуйста, классическое оборудование начала 20 века. Нормально. Так называемый тюб, труба. Ничего себе. Все так шатается под нами. Как у Стэнли Кубрика. Настоящая снежная сказка. Но это заслуживает того, чтобы быть на фотоаппарате. Я считаю, что сюда зимой обязательно нужно приехать. Здесь такая красота, снежно, и очень мало туристов, что главное. Смотрите, отсюда можно также на фуникулерах добраться прямо до Италии, но только летом. Но это сказка, посмотрите сюда. Вот это да, ничего себе. И вот они вот отсюда, вот эти вот самые, но это вообще... Все связаны между собой, чтобы не потеряться и не улететь. Лыжи у них, кстати, не горные, а скорее всего беговые. А вот тут только что мы были. Вот здесь вот только что стояли. Ельцина говорит, что колено не болит. Роскошно. Да, вот эта маленькая пупка и есть Монблан. Стоит каждого своего цента, каждого перья. Просто восторг. Обязательно сюда, это must have. Я, кстати, очень много раз видела эти виды на фотографиях, но никогда бы не могла подумать, что окажусь здесь. Сувенирный магазинчик. Холодно. Не забывайте перчатки. Перчатки обязательно. Кафешка, кстати, здесь тоже есть. Какое красивое кафе. Вот это вид. Вообще недорого, кстати. Но вид здесь просто сверхъестественный. Вообще, представляете, вот так вот завтракать на высоте почти 4000 метров. На вершине Эгюи-дю-Миди есть почтовый ящик, который считается самым высоко расположенным почтовым пунктом во Франции. Отправленные отсюда открытки и письма получают специальный штамп, который делает их редкими и необычными. Вот там наш дом. Вот почему нужно приходить с утра, чтобы избегать всех этих очередей. Вы представляете, какие очереди на подъемнике? Подъемники ходят каждые 15 минут. Поскольку мы оплатили весь путь до ледника, то мы отправились пешком. И что удобно, все очень рядом, в пешей доступности. Интересное строение. Идем сейчас с вами на вокзал. Вот на таком сейчас поезде мы с вами отправляемся на ледник Мер-де-Глас. Очень мило выглядит вокзал. В конце 19 века Мер-дю-Глас стал невероятно популярным. Ранее на ледник поднимались на мулах или пешком, и это занимало несколько часов. Очень много людей. Строительство новой железной дороги было сложным и заняло более 10 лет. Обычные поезда не могли бы подниматься по таким крутым склонам. Мы поехали. Скорость очень маленькая, кстати. Но мы с вами едем не на обычном поезде. Здесь не 2 рельса, как обычно, а целых 3. И один из них посередине зубчатый. Возможность показать вам рельсы, посмотрите. Целых 3. В центре путей проложена зубчатая рейка, за которую цепляется локомотив. Это и помогает преодолевать разные уклоны. Так вот выглядит здесь вокзал. А вот, очевидно, сам ледник. Но очень красиво.
очень красиво. Мер-де-Глас переводится как «море льда». Это крупнейший ледник во Франции. В 19 веке ледник доходил почти до деревни Лизуш. С начала 20 века он сократился более чем на 2 километра, а в последние годы он теряет около 4-5 метров толщины в год. Чтобы попасть на ледник, нужно еще прокатиться на канатной дороге в фуникулере. Ух ты ж, красота! Боже, как я давно на подъемниках таких классных не была. Вау! Я так понимаю, что мы сейчас спускаемся прямо к леднику. Учтите, что после поезда еще минут, наверное, 10 вы будете в дороге, закладывайте. Закладывайте обязательно. Потому что, если честно, я думала, что мы только приедем, и вот здесь ледник уже будет. Нет, еще нужно будет на фуникулере доехать. Сань, ну это лед, вообще красота. Знаете, здесь столько много красивых мест, и я считаю, что их обязательно нужно все посетить, но если не все, то хотя бы основные. Но вот на ледник сюда прокатитесь обязательно. Мне очень нравится в Шамани, потому что здесь очень хорошая погода постоянно. Даже если идет снег или холодно, все равно всегда светит солнце. Это вот такая вот особенность интересная. Получается, вы платите 15 евро на человека, но сюда входит все. И фуникулер, и поезд туда-обратно, поэтому я считаю, что это очень выгодно при условии того, какая красота вас ждет. Вот сюда вот мы едем. Вау, это похоже на ледник. Это было по-татарски. На ледник. Вон он, обалдеть. С ума сойти, только взгляните. Вот он. По показателям везде, не запутайтесь, по указателям везде написано, куда идти. Вау, вот это да. Вот это красота. Но я знаю, что каждый сезон они прорубают ледник, потому что очень большое движение. Здесь уже альпинисты. Обалдеть, мы добрались! Я в жизни такого не видела. Посмотрите, настоящий ледник! Пещеры внутри прорубают каждый год, так как ледник двигается и деформирует старые туннели. Внутри можно увидеть возрастные слои льда, ледяные скульптуры, исторические экспозиции и галереи, рассказывающие о климатических изменениях. А можно потрогать? Но я как всегда. С ума сойти. Я глазами не вижу то, что телефон показывает. Как вам такие потолки? Можно сфотографироваться прямо в пещере. Очень красиво здесь. И знаете, здесь еще по периметру разные факты установлены. Вот такие вот. Просто насквозь. Подо льдом Мер-де-Глас есть скрытые пещеры и замерзшие артефакты. Ученые находили следы древних животных и даже фрагменты самолетов. Обалдеть! Круто! Для всех желающих можно сделать фото. Максимально странно выглядит. А в 1960-х годах здесь тренировались астронавты НАСА. Ледниковые туннели имитировали условия на Луне. Просто какая-то магия. Вообще. Ну, зая. Путь обратно, конечно, не близкий. Я не могу поверить, что мы такие каникулы в Альпах провернули. Это просто потрясающе. Здесь тоже есть кафешка, но вид, конечно, очень тепло. Ветра нет, солнышко. Очень красивый мостик ведет прямо в сити-центр. Смотрите, в субботу здесь рыночек продуктовый. В целом небольшой, но, наверное, как в любом другом городке Франции, выходной день. А нет, все-таки большой. Рыночек крытый, здесь внутри тепло, потому что снаружи уже очень холодно.
Вот это, конечно, рыночек с таким видом. Вау. Мужик. Альпийские колбасы. Но вот такого рыночка я еще вообще не встречала. А с другой стороны вещевой рыночек. Спустя пару дней Джинджер тоже освоилась. Вы увидите, да? Наверное, это первое место, по которому я буду очень скучать. Здесь просто потрясающе. Классная карта, кстати. Очень понятно все сразу становится. Наша деревушка находится вот здесь. Сюда мы ездили кататься на лыжах, вот ретур. А вот сюда мы поднимались, представляете, аж 4000 метров высотой. Выше только Монблан. Как не скучать по такому виду? Я не знаю. Но это воспоминания, конечно, на всю жизнь. Стартуем. Так вот же речка. Это не речка, это бетон. Раненого не бью. О, это твой. Саш, я устала, пойдем. Ой,